Платонов Егор, 9 класс, ГБУ-СОЖ номер 3, УЦ села Кинель-Черкассы. Константин Бальмонт в час рассвета. Над ущельем осторожным, меж тревожных чутких скал, переклички горных духов в час рассвета я внимал. Со скалы к скале срывался, точно зов неясный звук. Освеженный поулыбался, пробуждался мир вокруг. Где-то серна пробежала, где-то коршун промелькнул. Оборвался тяжкий камень, между скал раздался гул. И гнездится, и клубится легкий пар, источник туч, зацепляясь, проползает по уступам влажных круч. И за гранью отдаленной радость гор, долин, полей открывает лик победный, все полней и все светлей. Ярко-красное светило расцветающего дня, как цветок садов гигантских, полный жизни и огня.